Да, разбойников берегись. Так, уже и 26-й скоро. Барахлишко надо продать. Что-то вот сопротивление от чудовищ вообще маленькое на доспехе. Всего 20%. Интересно, такой ли ты крепкий, как выглядишь? Мои маленькие Нордлен завтраки лишь. Еще что? Ну, а кровер, значит, вер... Я хочу сыграть в карты. Thank you.
Я хочу сыграть в карты. Значит, вернулся. Я хочу сыграть. Thank you.
это еще что? Гравировка, украшение. Расплавишь клинок и откуешь заново. Меч должен хорошо рубить, а не красиво выглядеть. Значит, верну. С удовольствием. Будь здоров. Ты чужак. Ты чужак. Думай, куда идешь. Отличается Нильфгардец. Отдохни. Здесь стоит осмотреться.
Летаешь зряш. Жрал гуляш и знать. Много лука. Лук не лайк был. Палец в зад. Заткни жопу. Людь испугается. Нет людя. Нет ужина. Нет людя, нет ужина. Жрал гуляш. Жрал гуляш из лакера, много лука. Лук не лайк был. Ах!
Летаешь зрящ. Жрал гуляш из...
Пошла. Торопись. Thank you.
На! У тебя такая, будто ты рыбий жир пил. Инги вышвырнула меня из дома. День добрый. Отличная таверна. Какая это таверна? Это дом воинов? И что делают в доме воинов? Дерутся? Бывает, и морду кому начистят. Это да. Но обычно приходят выпить, поесть, погреться у огня, поговорить, послушать скальдов. Чем не таверна? Эх! Вам с большой земли не понять. Ты выпей нашего меда, может, поумнеешь. Как насчет партии в Гвинт? Thank you.
Да, что принести? Покажи, что у тебя есть на продажу. Карт нету, к сожалению. Покажи. Бывай. Никакое это не отравление и не запах. Гниль ему в ногу въелась, как он с коня на охоте упал. Вот так история. Ну и ну. И гляди-ка, чего море выбросило. Эй, ты! Ты с какого клана? Не из какого. Я с большой земли. Здесь пьют только воины Скеллиге. Так что вы тут делаете? На воинов вы не похожи. Скорее на пастухов. На Скеллиге каждый воин. Пусть даже родился в шалаше. А тебе этого не понять. На большой земле каждый кому-то раб. Кому-то ластится, как пес под столом объедки выпрашивает. Кто путешественника под свой кров не примет, тот стыдом себя покроет и позором. Или отец вас не учил? Думай, что говоришь о моем отце, Йорунд. Не то спать будешь под курганом. А ты, чужак, запомни. Здесь не Каэр-Трольде, а мы не Анкрайты. Нам не нужны гости. Тебя, значит, путники не раздражают. Меня раздражают глупцы. Неважно, откуда они родом. Геральт из Ривии, ведьмак. Йорунд, сын Сигвальда. Если тебе не с кем выпить, садись со мной. Поделюсь медом и рассказами. Покажи, что продаешь. Все самое лучшее. Только приблуда из большой земли все равно ничего не смыслит. Ни в еде, ни в выпивке. А, ну я у него карту купил. Счастливо, спасибо за теплый прием. Что это значит? Мы служим той, что вечно Дева Мать. Стоит осмотреться.
А? Куда? С удовольствием. Будь здоров. Чертежи. Странный дракар. Рори, не жри столько. Это еще почему? А это микстура. Хочешь купить? Покажи свои товары. Прощай. Это что, остров?
Видишь, Скиди, как ты мало знаешь о них. Ладно, не бойся. Ты. Со мной не пропадешь. Тоже вчера. Эй, ведьмак, не ищешь? Значит, вернулся. Я был прав, а? С удовольствием. Будь здоров. Это еще что? Пусть твой топор никогда не затупится.
Для друзей у нас есть сердце, а для врагов... Вперед, плотва! Приблуда. Здесь стоит осмотреться. Мне лучше добрый топор. Не ищешь ли работы? Девушек в деревне не тронь, а то